Готовим картошку по-деревенски в микроволновке. Для начала чистим картошку. Дальше нарезаем дольки. Дольки нарезаны, высыпаем, добавляем специи по вкусу. Я добавляю чеснок, карри, паприка, перец и соль. Сверх поливочем и перемешиваем. Добавляем немножко водички. В микроволновку на 20 минут. Обязательно накрыть крышкой. Спустя 20 минут, осторожно, горячо. Пахнет офигенно. Вот, разваливается. Приятного аппетита. Ну реально, очень вкусно и просто.